Ну и вот, в принципе, она зацепилась за борт, за емкость. И потихонечку уже выходит с этой досточки, в водичку сходит, в свою стихию. Отпустила досточку, и вот у нее, гляньте, 1000 ног в работе. А на каждой ноге, на крае, есть еще присоска. И вот она уже и поползла довольно быстро.